you
Такие изобретения, как компас, порох и картография, позволили бесстрашным мореплавателям завоевать 7 морей. Почести воздали тем, кто открыл морские пути для своей страны. Богатым стал тот, кто для торговли иноземными товарами использовал морские пути. Их жажда власти была настолько велика, что никакие преграды не могли их остановить. Они торговали, заботясь только о своей выгоде, захватывая гавани и суда. Проявив терпение, мудрость и совершенствуя свое мастерство, вы станете властелином морей.
Shine